Всем привет, меня зовут Дмитрий, вы на канале Android Setup, и в этом видео я вам расскажу о клавиатуре Keychron K3 версии 2. Для меня это первая механическая клавиатура, потому что до этого я пользовался либо какими-то офисными, пока у меня еще был настольный компьютер, а потом, в принципе, я пересел на ноутбуки и, типа, зачем мне клавиатура, поэтому как-то не пользовался. А тут я что-то решил, что, мне же нужна клавиатура, мне, не только для того, чтобы там ноутбук поставить красиво на подставку, к монитору подключить, организовать такое стильное место, а еще, чтобы я мог ее подключить к iPad, потому что бывает такое ощущение, что ты сидишь и что-то тебе хочется понабирать на iPad, а как бы клавиатуры нету. И я начал выбирать, да, для меня основным критерием, чтобы клавиатура была компактная и что она подключалась не только через кабель, а еще по Bluetooth. В принципе, два критерия. Я долго думал, какую взять, и потом вспомнил, что несколько лет назад я на YouTube наткнулся на ролик какой-то стильной клавиатуры. Она была в таких серых тонах, и я ее смотрел тогда цену на Алике, и она, не помню, сколько это было лет назад, стоила довольно-таки недорого. Потому что я, соответственно, после того, как начал искать, зашел на Авито и посмотрел, сколько стоят клавиатуры. Я тогда к себе в телегу выкладывал. Что-то даже по 60 тысяч за механические клавиатуры на Авито. Чего? Короче, я нашел, как называется эта клавиатура, которая мне тогда понравилась. А называлась она тогда Keychron, модель не помню. Я, соответственно, быстренько побежал, нашел K2, посмотрел, думаю, а есть что-нибудь покомпактнее? Думаю, покомпактнее надо, чтобы прям вообще было мало всего, там занимало, таскать с собой можно было. И, соответственно, начал искать, увидел, что компактные есть, опять же, у Keychron. Начал искать, нашел даже в некоторых ритейловых магазинах, нашел на Алике, а потом, не поверите, совершенно случайно обнаружил, что если в поисковик ввести напрямую запрос, то он тебе выдаст магазин Keychron Россия. Первое, о чем я хочу сказать, это о том, что тут можно получить консультацию. То есть я захожу вот сюда, выбираю удобный способ. Даже не надо совершать звонки. Естественно, я им написал в телегу. Они задали мне парочку таких наводящих вопросов и начали предлагать варианты. K2 или K3. Я, соответственно, они мне объяснили, что такое K3, в чем ее преимущество. Я потом понял, что, наверное, K3, наверное. Потом говорю, самая компактная K3. Они говорят, нет, еще есть же K7. Долго мне ее про K7. Потом я говорю, что мне нужно, чтобы оно еще RGB светило, все было красиво. В итоге мне очень понравилось, что мне, несмотря на то, что я задавал глупые вопросы, на мой взгляд, такие, знаете, вообще, мне помогали, мне объясняли, прям вот я общением с магазином очень остался доволен, в принципе, поэтому я решил сделать вот эту вот ставку и рассказать, что вот есть такой магазин, есть такой дистрибьютор Keychron в России, что вот тут весь диалог, пожалуйста, вот они мне предлагали еще разные варианты, несмотря на то, что я вроде бы решил, а потом передумал, а может быть лучше взять, и по итогу я, соответственно, определился, что это будет K3 на красных свечах и с RGB, но мне чуть позже написали и говорят, что Дмитрий, вы знаете, что как бы красной свечи нужно чуть-чуть подождать. Я говорю, давайте на коричневых. И, соответственно, мой выбор был K3, RGB подсветкой, на ход-свапах, коричневый. Также я заказал себе, естественно, гравировку под Windows, потому что у меня основное устройство на Windows. А еще по совету ребят из своего телеграм-канала я сделал, соответственно, себе шумоизоляцию и смазку свечей, потому что сказали, прям сильно будет лучше, и это лучше сделать. Тем более, если ты берешь первый раз клавиатуру. И единственное, о чем я пожалел после заказа, это то, что не заказал чехол. Когда ты ее часто таскаешь с собой, я частенько ее кладу, я даже у нее отдельная сумка для нее есть такая, которую я iPad таскаю, ее там таскаю. Вот, по-хорошему будет в чехле бы ее носить, было бы намного лучше. Поэтому, если вдруг вы действительно таскаете, не забудьте чехол взять, а то будет вот так, как я не заказал, и все, теперь уже Но хочу сказать, что благодаря вот этой штуке, которая есть в комплекте, она не только защищает ее от пыли, то есть ты можешь вот так вот дома ее накрыть, и с уверенностью, что даже если кошка на нее ляжет, то она не засорится. Короче, по поводу самой клавиатуры. Я расскажу простыми словами, я не буду там рассказывать, как красные свечи по шуму отличаются от коричневых, потому что я не знаю, мне не с чем сравнивать, у меня не было никогда механической клавиатуры. Первое, что я проверил, это то, как оно подключается с тремя устройствами. Keychron K3 версии 2, он может одновременно в памяти держать 3 устройства. То есть, к примеру, я нажимаю FN и 1, и у меня сейчас переключается на мой ноутбук, соответственно. Я на ноутбуке могу писать, все делать. Дальше я нажимаю FN2, и у меня должно переключиться на iPad. Да, то есть сейчас, вот, пожалуйста, переключилась на iPad. Я, запускаю тот же Telegram.
И в принципе, сейчас я, правда, выберу, чтобы было проще. Я могу продолжить дальше тут писать, да? Могу переключиться на русский язык, продолжить писать. Если я захочу переключиться на смартфон, я нажму FN3. Соответственно, на 1, 2, 3 как раз таки и назначаются устройства разные, да? У меня, к примеру, 1 это компьютер, 2 это iPad, 3 это смартфон, да? То есть все, я переключился сейчас на смартфон. Я вот сейчас все, и опять начал что-то писать. Также переключился, несмотря на то, что написано, что переключение Shift и пробел, то у меня переключение почему-то это Ctrl и пробел. Ну, какая разница, это работает и все. Могу продолжить тут печатать, а могу, знаете что, переключиться между приложениями. И вот это вот для меня очень важно. Помимо того, что ты можешь просто, в принципе, подключаться к iPad, там, к смартфону, помимо ПК, то ты можешь еще вот так вот быстро переключаться между устройствами. Просто FN1 и все. Я продолжаю печатать на ПК. FN2. Но сейчас он у меня в игре находится, но я переключусь, да? Я продолжаю печатать на iPad. FN3. И я продолжил печатать на смартфоне. Скажу честно, не так часто этим пользуюсь. Но когда ты с этим сталкиваешься, ты понимаешь, насколько это круто, блин. Я этому был приятно удивлен. Понятное дело, что использовать я это буду только максимум с iPad. Не знаю, зачем я подключал это к смартфону. Типа, круто. Сейчас у меня в памяти клавиатуре, соответственно, 3 устройства. Я могу к любому подключиться, я могу переключиться. И, наверное, для кого-то этот кейс тоже будет очень важным, как и для меня. Но также хочу отметить. Несмотря на то, что она такая маленькая, стильная, компактная, и при этом, посмотрите, какое расстояние между клавишами, оно довольно-таки большое, то есть ты никуда ничего не ошибаешься. Есть, соответственно, клавиши, которые автоматически срабатывают как на смартфоне, так и на планшете, там, регулировка громкости. И даже по автономности я тоже был приятно удивлен. Я думал, ну, типа, вот, Bluetooth, блин, батарейка будет... Нифига. Скажу так, что я, конечно, не замерял, но в целом у меня получилось, клавиатура, когда у меня только дома стояла в течение недели, я, соответственно, приходил домой, подключал ее к ноутбуку по Bluetooth и думал, сейчас ее разряжу и за сколько она типа у меня разрядится. В день я за компом, во сколько я приходил, часов 8-9 и часов до 12. Короче, где-то около недели, чуть больше недели у меня так продержалось на одном заряде. Но при этом хочу сказать, что тогда у меня был включен автозасыпание через 10 минут. Там есть такая штука, что где-то 10 минут клавиатура засыпает. Кстати, в комплекте вот была та бумажка, которую в начале я показывал. Обязательно ее не выкидывайте, сфотографируйте. Там как раз-таки есть информация о том, как отключить автосон. Да и в принципе там довольно-таки немало полезного. По тактильным ощущениям клавиатура бомбическая. Все удобно, все расположено там, где надо. Я даже не знаю, что про нее. Она настолько классная. Единственное, что мне в ней по первому времени показалось довольно-таки странным, я как бы думал, ну я же взял ее там RGB, чтобы она светилась, чтобы она так, не знаю, наверное, там выжигала глаза. А она как бы, вот сейчас подсветка включена, и вот сейчас, правда, очень много света, потому что снимаю ролик. И подсветку практически не видно. И я поначалу, когда понял, что при ярком свете подсветку, я так думаю, блин, а чё, а почему? А потом, когда прошло какое-то время, и я понял, что это сделано как раз-таки для того, чтобы она тебе просто не выжигала и не надоедала, что она у тебя включена, когда темнеет, соответственно, ее лучше видно. В остальном, я даже не знаю, что плохого сказать. Кайфово нажимается, приятно, удобно, все расположено как на звук. Да, я, соответственно, заказывал и клавиатуру, и чтобы ее силиконили. Естественно, не знаю, конечно, какой должен был быть стоковым звук, но вот то, что я получил сейчас, это одновременно и тихо, и приятно слышать. Я не знаю, конечно, насколько это слышно, но я вначале вложил же кусочек послушать. Если короче, то клавиатура просто офигенная. Просто вот свою выполняет функцию. И, кстати, наверное, будет кому-то интересно. Я, естественно, на компьютере играл, когда она была подключена к ноутбуку, да, и никаких проблем не возникало с тем, что она Bluetooth. Никаких задержек я не замечал, ничего. То есть я пользовался как будто вот клавиатура, и погнал. Кстати, по поводу управления, тут все супер лаконично и стильно. Есть всего лишь 2 тумблера, которые один служит там включить Bluetooth, выключить или переключить в режима кабеля, и, соответственно, второй Bluetooth это переключить между Windows и Android, и Mac и iOS. Поэтому, если
кому-то нужна компактная клавиатура, которую можно одновременно подключить к нескольким устройствам, мне кажется, это прям супер вариант, потому что я крайне доволен. У меня никогда не было клавиатуры. Первая появилась Keychron K3, и она прям кайфовая, мне нравится.